Отличный день для копа в лесу. Такой лес смешанный есть. Хрень выкопали. Так глубоко копали. И вот такую хрень тяжелая. Да. Что-то давненько. Да нет, с резьбой. Монетка. Да. Ух ты. 49-го года. 3 копейки. 49-го. 49-й год. 3 копеечки. Сохран, конечно, ужасненький. Там клад. Собака. Так глубоко копать прямо. Не пугается. Прикольно. Именно такая. Ага. Сложно понять, современная это, но это из металла, даже из меди, по-моему, или еще. Вряд ли такие современные есть. Вряд ли такие современные. Ну да, какая-то пуговица. Гильза пистолетная. Старые. Да, старая. Надо дома смотреть. Такая гильзочка. А вот прямо сверху лежала. Даже не думал снимать, что это такое, интересно. Что-то такая штука. Нет, вот эта штука какая-то. Угу. В общем, насечки какие-то. Поди знай, что это такое. Может, от автомата? Нет. Вот смотри, какая штука сразу попалась. Прикольная. Старая, да? Ну, не знаю. Ну, какой-то как гвоздь, что-то, шпилька. Нет, наверное, какая-то запчасть. Ну, не знаю. Надо брать. Ну, конечно, что, выбрасывать? А, вот гильза. Гильзочка. Старая, похоже. Ну, что ж ты пулишь? Очень старенькая какая-то аж. Зеленая. Вот такая здесь штука. Проверяем.
пистолетная. Пистолетная гильза. Такая же. Вторая, похожая. Проверка показала, оказывается, тут еще было. Вот это да. И похоже, что немецкий. Немецкий, да. Да, П-442. Или 142. Латунь. Вот это находочка. С пулей. Это зачет, зачет. Не видно, какой год. 83-й,